Что надо? Не надо, она уже сама будет сейчас вылизывать. Ни чабан, ни танкист, ни хоккеист, ни бухгалтер, ни чекист, а веселый юморист. Вот это кто бы Петросяна... Блин, забрызгал объектив. Ветерится неустанно. Маленькая девочка. Что сделали с ней? Что почем? Он все больше о кумире, о Богданыче своем. Я, подруга, не скрываю, что уж много лет подряд Петросяна обожаю. Он и весел, и богат. Я к нему пылаю страстью. И признаюсь, может быть, если все-таки удастся, у жены его отбить. Кстати, замечать я стала, что худеть он стал слегка. Видно, жинка перестала ши варить для мужика. Если б я была женою, я б кормила на убой. Я бы летом и зимою борщ варила. И какой! С мясом, с перчиком, с цибулей. От свеклы б он был румян. Вместе милой с кастрюлей борщ мой ел бы Петросян. Хорошо быть юмористом. Леська, ее расчесывать надо? Мне борщей таких Ну, когда она уже подсохнет. Натали. Маленькая девочка. Ну что это такое? Не трясется? Не трясется, Никита? Разве сочинишь Нет. Полтаву? Даже сказку Значит, про тепло дома. Полтаву не придумаешь и тут. Вот из горя ищешь Ой, трубку. ой. И какую-нибудь старушку. Я тут вам наговорил про фанатов забыл. Тут вторая молвит слово. Ты шустрая какая. Ну, во-первых, он не тощий. Во-вторых, не понимаю, ну зачем ему твой борщ? Коль захочет Петросян есть, то сходит в ресторан. Но там такие блюда не чита твоим борщам. А пока ты будешь стряпать, я его имею в виду, от супруги, от растяпа потихоньку уведу. Приведя его в избушку Петросяну, быстро я ни мышонка, ни лягушку, ни неведомую зверушку, а рожу богатыря. Будет мальчик чернолокий, как папаша Петросян. И, конечно же, высокий, как Карен Аванесян. Стройный, словно Войнаровский. И кудряв, как Разумовский.